откуда к нам пришла зима, не знаешь ты, никто не знает. Умолкло все, она сама холодных губ не разжимает. Она молчит, внезапно, вдруг, упорство ты ее не сломишь. Вот оттого-то каждый звук зимою ты так жадно ловишь. Шуршание ветра о стволы, шуршание крыш под облаками, потом, как сгнившие полы, скрипящий снег под башмаками, а после скрип и стук лопат, и тусклый дым, и гул рассвета. Но даже тихий снегопад, откуда он, не даст ответа. И ты, входя в свой теплый дом, взбежав к себе, скажи на милость, не думал ты хоть раз о том, что где-то здесь она таилась? В пролете лестничном, в стене, меж кирпичей, внизу под складом, а может быть, в реке на дне, куда нельзя проникнуть взглядом. Быть может, там, в ночных дворах, на чердаках и в пыльных люстрах, в забитых досками дверях, в сырых подвалах, в наших чувствах, в кладовках тех, где свален хлам. Но, видно, ей там тесно было. Она росла по всем углам и все заполонила. Должно быть, это просто вздор, скопление дум и слов неясных. Она пришла, должно быть, с гор, спустилась к нам с вершин прекрасных. Там вечный лед, там вечный снег, там вечный ветер скалы гложет. Туда не всходит человек, и сам орел взлететь не может. Должно быть так, не все ль равно, когда поднять ты должен ворот? Но разве это не одно? В пролете тень и вечный холод. Меж ними есть союз и связь, и сходство, пусть совсем немое. Сойдясь вдвоем, соединясь, им очень просто стать зимою. Дела, не знавшие родства, и облако в небесной сине, предметы все и вещества, и чувства разные по силе, стихии жара и воды, увлекшись внутренней игрою, дают со временем плоды, совсем нежданные порою. Бывает лед сильнее огня, зима порой длиннее лета, бывает ночь длиннее дня, и тьма вдвойне сильнее света. Бывает сад громаден, густ, а вот плодов совсем не снимешь. Так берегись холодных чувств, не то смотри, застынешь. И люди все, и все дома, где есть тепло покуда, произнесут: пришла зима, но не поймут, откуда.